Чё? Где я? Всем привет, друзья, меня Артем 4000, добро пожаловать на мое новое видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и прочее. А мы начинаем. Так, что за фигня и где я? Тут есть отмычка, кстати. Так, а зачем она нам нужна? Интересно, а что мы опять в клетке делаем? Что-то мне уже напоминает такую атмосферу. Напильник. Ха-ха. Ну ладно, сейчас мы будем пытаться выбраться отсюда. Так, эй. Вроде как мы выбрались. Напильник может нам еще пригодиться. А это еще что? Бумага. Бумага. Допустим. Так, а это что? Закрыто. Блин, а здесь что у нас? Раковина, кран. Так, а это что? Опа, здесь у нас есть ручка от двери. Неплохо, неплохо. И, кстати, тут есть компрессор. Ему можно нашуметь, в принципе. Так. Тут открытая дверь. А тут что у нас есть? Ключ. Откуда он? Может, он туда подойдет? Блин, не подходит. Ладно, хорошо. Что у нас здесь? Предохранитель. Хорошо. А здесь что в микроволновке? Ничего. Так, что у нас есть здесь? Вот. Здесь у нас какая-то штука. Не дотягиваюсь, короче, до нее. А это что? Опа, сюда нужно поставить предохранитель. Блин, кажется, мы активировали электричество. Прикольно. Так, что дальше? Это что? Блин, надо чем-то подковырять, это не открывается. Так. Так, ребята, за этой дверью что? Оу, мы что-то уронили, блин, что за фигня какая-то? Оу, у нас есть кирка, хорошо. Ладно, кажется, мы здорово нашумели, сейчас придет кто-то. Ладно, кажется, пора нам сваливать. Быстрее назад в клетку надо как-то, блин. Так, поехали сейчас. Открываем, отлично, открыто. Фу, сейчас кто-то придет. Так. Оу, это тот самый маньячелло. Ты что, опять меня, что ли, взял? Да, что? Ты теперь прислужник. Ты теперь отсюда никогда не выберешься. Блин, надо что-то делать срочно. Ладно, все, давай, вали отсюда. Ну ладно, я пошел. Но он еще не знает, что мы можем выйти из камеры. Ха-ха-ха. Так, что у нас еще есть? Опа, этой киркой, видимо, можно сломать это... Так, можно положить его в микроволновку. Так, небольшой кусок льда. В нем что-то как раз-таки и было. Так, интересно. Ну-ка. А давайте попробуем подцепить напильником вот здесь. Опа, получилось. Здесь есть ножницы. Ха-ха, неплохо. Опа, тут можно ими открыть эту дверь. А тут что есть у нас? Опа, здесь у нас есть ключи от чего-то. Может, от этого сундука? Да, подошли. Есть ведро. Мы можем запустить лифт. Так, хорошо. Допустим. Но зачем нам ведро? Странно. Ладно, давайте думать. А, может быть, для воды. Так, точно. Собираем. Можно теперь подлить и забрать ту самую масленку. Так. Так, ребят, мы кое-что достали. Это какая-то похожая на пузырек. Но что в нем можно набрать? Возможно, в комнате этого маньяка что-то есть. Хорошо, давайте проверим. Но зачем нам все-таки этот лист бумаги? Ладно, давайте нашумим компрессором, быстро побежим в камеру. Блин, кажется... Так, это было очень громко. Так, быстренько назад. Надо его вещи пособрать. Так. Так, ребятки, о, он идет. Ну, здорово. Ах ты ж. Посмотри, а там что-то сломалось у тебя. Не, вон там вот что-то у тебя сломалось в той комнате. Вот в той вот, вон той вот. Так. Где? Так, ладно, хорошо, пока он там занят. Сейчас мы быстренько пройдем. Так, давайте по-бырому. Ага. Так, набираем. Тут что-то есть, ладно, мы вообще не смотрим, что там. Кстати, тут есть щеколда, я заметил. Все. Так, тут есть щеколда вон на той двери, поэтому, можно... Ты что, мальчик? Там ничего не сломалось. Ну, мне показалось, видимо. Ну, там что-то гремело. Ладно, в общем, иди. Ну ладно, я тебя проверю в следующий раз. А, отлично. Так, у нас что-то есть. Так, и что нам это даст? А может, эту штуку надо вылить на бумагу? Давайте-ка проверим. Да, тут появился какой-то код. Так, 66607. Ладно, запомним-ка его. И, ребятки, сейчас нам нужно запереть там нашего маньяка. Ну что, давайте зовем его туда. Еще раз шумим компрессором. Так. Отлично. Быстренько. Опа, забегаем. Все.
Так. Там у тебя опять что-то сломалось, посмотри. Вот на этот раз точно прям что-то слышу. Ну, ладно, поверю тебе. Так, закрываем его на щеколду. Все, мы его закрыли. Отлично, осматриваем, что у него есть. Опять ты что ли? Да, это всё дело. Открой меня! Ха-ха-ха. Так, ребят, мы ввели этот код. Вон та самая Всё, карточка, не с помощью могу, я которой мы с вами сейчас пакете. бежим. Так. Быстренько. Так, давайте быстренько, пока он не выломал дверь, надо быстро убегать. Так, ребят, отлично. Карточка помогла нам это сделать. Идемте. Так, выходим вот Стой! сюда. Ну все, пока. Ну, всем пока, дорогие друзья. С вами был я, Артемич 2000. И, в общем-то, всем пока.